Доброго ранку. Чотири місяці ми не бачили нашу головну команду обласного центру Кіргорадську зірку на футбольному полі в офіційних поєдинках. І от що за цей час сталося з командою, які були зміни, які контрольні поєдинки команда проводила, і як вона найголовніше готова до другої частини сезону, будемо говорити сьогодні на нашому ранковому ефірі. Наші гості це Сергій Ольшевський, директор футбольного клубу Зірка доброго ранку. Також це Мір Гасанов, спортивний директор клубу. Добре. І двоє гравців, можна сказати, лідерів команди. Це Владислав Лупашко, півзахисник, і нападник Олексій Чичиков. Оже Олександрович, питання перше до вас, звичайно, як до директора клубу. Як ці чотири місяці команда провела? Ну, будемо говорити, спочатку команда віддохнула після закінчення осінньої часу чемпіонату. І потім ті збори, які були заплановані вже в 2016 році. Было проведено четыре сбора, немножко назначальный сбор скомкался из-за эпидемии гриппа, но ну, в основном те э, задачи, которые были поставлены на этих сборах, они выполнены. Сборы пошли качественно, и как в Кировограде, и особенно сбор за границей в Турции, где команда будем надеяться и верить в то, что она очень-очень качественно, и качественные поля, и качественные спарринг партнеры приведут к хорошему положительному результату. Ну и окончательный сбор в Никополе, он уже был, будем говорить, в основном задача была поставлена подготовиться за счет тех контрольных игр, которые там проведены были, уже к старту чемпионата 26 марта. Детально об этих сборах, конечно, вопрос может осветить более подробно самих Гназимович, потому что там ставились определенные задачи перед игроками, перед командой, как они выполнены. Конечно, все это будет известно не только 26 числа, а, наверное, 1 июня, когда будет сыгран последний матч чемпионата Украины среди команд первой лиги. Сімір, друге питання до вас. От була прес-конференція, де головний тренер команди Сергій Лавренненко відзначив декілька, скажімо, контрольних поєдинків, які були на цих чотирьох зборах. По-перше, це гра з польською меддю, де команда дуже цікаво провела гру, і в складі медді грали, здається, чотири гравці національних команд. От. І друга гра це гра, звичайно, з Луганською Зарею. Більшість, я думаю, болівальників бачила по інтернету цю гру, деко наша команда з третьою командою Прем'єр-ліги зіграла в нічі 1-1 і показала дуже якісний футбол. Ну, главный тренер отметил эти две, может быть, игры, но так, если этапно подходя к каждой игре, вообще к этому вопросу, то, конечно, задачи пока стоят, если на турецком сборе, еще раз вернусь, может быть, к турецкому сбору, тут большое спасибо и благодарность президенту, потому что, вы знаете, это такая финансовая, серьезная затратная часть, и Максим Станиславович, понимая, почему нужен турецкий сбор, пошел на это. Вот, то конечно же, и на турецком сборе в принципе, то, что я видел, я присутствовал, ну, на турецком сборе я был, если в Никополе меня не было, мне тяжело даже говорить о, о, о Заре, об этой игре. То на турецком сборе было проведено шесть спаррингов, и Э, так скажем, четыре спарринга были казахские клубы, ну они довольно-таки уже казахский футбол сам на довольно-таки высоком уровне. И много информации для нашего, для тренерского штаба, для команды мы получили от всех этих игр. Да, и были игры и с польским клубом, и э, с «Искра», э, борщицей э, «Словения». Вот, все игры были качественно проведены где-то результат может быть на каких-то этапах понятно там э, первые игры потом команда уже вработалась то и от этого и результат где-то может быть колебался в первых играх вот но задача была конечно же посмотреть э, на уровне просто других европейских клубов что мы из себя представляем вот. А уже этап Никопольский, понимая то, что все-таки надо возвращаться на нашу землю, на нашу травку и с нашими клубами провести спарринги, то, наверное, конечно же, игра с «Зарей», ну, она сама по себе носила ну, такой повышенный интерес к этой игре. И она ну, из информации довольно-таки положительно ну, сказалась, в принципе. Ну, положить на э, тренерский состав э, в этой игре. Вот. Ну, кроме того, конечно же, э, тут нельзя не подчеркнуть то, что в принципе и велась селекционная работа, то есть было принято как бы, стратегическое такое решение тренерского штаба, что мы не планируем там 5-6 э, новичков каких-то вливать в команду. Потому что в принципе команда укомплектована очень профессиональными, хорошими футболистами и точечно подойти к этой проблеме, отталкиваясь, может быть, где-то от больше перспективы дальнейшего, как бы вливания в команду, то здесь была проведена как бы вот точечная селекция. Это был приглашен и Зубков Руслан, и Попов Роман. И э, мы никогда не забываем о наших воспитанниках, были подписаны и с Маткобожиком, это молодые ребята 98-го года, и с Куцевым, подписаны контракты. То есть, как бы, понимая все-таки, больше чуть-чуть акцент как бы на молодежь. Сдвинут. Ну вот так вот вкратце как бы этот зимний период у нас прошел. Также мы предоставили возможность арендного соглашения нашу, нашему сидельнику Денису. Он сейчас находится и подписан уже арендное соглашение с никопольской командой второй лигой. То есть для того, чтобы все-таки игровой практики где-то не хватало ему здесь. Влад, с вашей точки зору, какие игры были сами памятными на сборах, и действительно вот, гразурея, мабуть, показала, то еще команда на сегодня готова до премьер-лиги. Ну, игра Зуре, наверное, была как лакусая бумажка, такая показать действительно наш уровень. Если в предыдущих играх тренерский состав доверял молодежи, время давал время и возможность играть, и это сказывалось на результате, потому что смешанные составы были. К игре с мы подошли, можно сказать, без травм и боевой готовности. И Зары была такая показательная игра, ну, с нашей стороны была полностью самоотдача и настрой, как бы как официальная игра. Ну, получился очень хороший спарринг, и просто погода внесла свои коррективы. Первый тайм против ветра играли сильно, второй тайм поменялись, и как бы первый тайм преимущества у Зари было, второй тайм у нас. Ну так по голевым возможностям я скажу, что мы переиграли Зарю, ну, В плане у нас их было больше, но там тоже не, не основной состав играл. но ну, всем человек, который играл против Динамо Киева, играл против нас. Ну, хороший спаринг. Ну помимо Зарит было тоже очень много хороших спарингов и интересных. Даже в Никополе мы провели хорошие игры и в Турции вообще без вопросов. Поля, уровень полей, уровень сбора сам на хорошем уровне. Я в Турции был немало, немало сборов с разными клубами. Но этот сбор, можно сказать, даже в нынешнее время тяжелое, насколько оно все подорожало, но уровень этого сбора был очень на высоком уровне. Но это можно сказать действительно еще раз спасибо президенту клуба, людям, которые организовывали эти сборы нашим руководителям. Ну, очень хорошо на хорошем уровне все было сделано и но ну, это должно принести свои плоды это однозначно и я же говорю и молодым ребятам это опыт будет первый раз многие люди выбрались за границу в турции международные матчи сыграли это для будущего зирки это действительно шаг вперед и молодые ребята будут делиться опытом с ребятами из дубля и І з академії людям є чему стремиться, і вони будуть це видеть Думаю, тому буде енергія роботи, щоб потрапити в першу команду і отримати таку опит. Олексій, скажіть, от ви також в минулому сезоні, на жаль, отримали травму у період, потім би повернули форму, розпочали забивати, потім якраз перерва була. Вдалося, от, скажімо, такий бойовий настрій цю форму підтримати під час зборів. Но... Сборы мы прошли хорошо. Как бы после травмы я думаю, что я опимался как бы нормально все, набрал форму. Тренерам не доверяли, подошел прекрасно к этому, забил три мяча. Ну и с простыми сбором хочу отметить, что планово все мы без срывов, спокойно шли, давали. Сначала по тайму играть, потом немножечко больше времени основного давали. Ну и я думаю, что Сейчас э, первые игры должны показать, насколько мы готовы, как мы готовы. Ну, самое главное, чтобы без травм и оказывали хороший результат. Сергій Сіллаш, скажіть, от враховуючи те, що команда робить курс на прем'єр-лігу, ми розуміємо, що потрібно буде мати і дублюючу команду і Ю-19. Наскільки сьогодні структура клубу готова, скажімо так, витримати таке навантаження, по першому плані полів, де буде потрібно проводити поєдинки і тренувальні, звичайно, збори? Ну і друге, вистачить гравців якісних на ці команди. Будемо говорити так на сьогоднішній день структура структура іменно футбольного клубу. она не то, что позволяет, но есть наличие, мы готовились. Сегодня мы начали готовиться к премьер лиге Задача была поставлена еще в начале прихода Максима Станиславовича, будем говорить, в клуб. Поэтому те наработки, которые шли на протяжении нескольких лет, они работают. Зирка-2, которая на сегодняшний день укомплектована как выпускниками Академии наши уже, так и игроками, которые были приглашены в молодом возрасте, мы ну, прошли уже этап подготовки в «Зирке-2». Э -э, это есть команда Ю-19, у нас на сегодняшний день работает Академия, где буквально через неделю будет 4 года уже Академии. Это дает свои плоды, вот, будем говорить, у нас подписан полноценный контракт с выпускником Академии Кусовым, который прошел весь этап подготовки роста мастерства и побывал уже на турецких сборах. И очень правильно Влад сказал, что это такая серьезная школа жизненная, не только футбольная, для молодых футболистов, которые будут рассказывать еще младшим себя о том, к чему нужно стремиться и как чего добиваться в этой жизни и в спорте. Поэтому Ю-19 у нас тоже, это выпускной класс Академии, 99-й год рождения тренер Антонов Андрей Александрович. Поэтому с футболистами, как говорится, с игроками у нас вполне все нормально. Поля, ну, как не звучит и парадоксально для нашего города, ведь инфраструктура футбольного клуба, футбольный клуб не находится в каком-то в единичном состоянии, отдельном вне государства, вне действия. Да, этот клуб сегодня финансируется только э, за счет средств, за счет средств президента футбольного клуба, да, Максим Станиславовича Березкина. И как бы не сложно была экономическая ситуация, кризис, все равно клуб продолжает развиваться. Да, полей у нас нет. У нас здесь, в городе нет, не то, что полей, у нас нет стадионов. Это вопрос больше всего адресовать нужно к городу и идти навстречу, потому что мы на сегодняшний день не представляем какой-то там ну, у нас написано на сегодняшний день зирка Гервара, ну Леша эмблема Зирка Кировоград. Это областной центр, это прежде всего город. И нужно и городу обратить внимание о том, что это визитная карточка нашего города, хорошая визитная карточка. Команда лидирует в чемпионате Украины, занимает первое место и будет прикладывать, не будет стараться, будет прикладывать максимум возможностей для того, чтобы завоевать, отстоять это первое место. Хотя конкурентная способность клубов первой лиги очень высокая на сегодняшний день. И официально вот я позавчера был на совещании в Киеве, на конференции клубов профессиональной футбольной лиги первой, где такие клубы, как Гирюз Харьков, Абалонь, Бровары, Днепр, Черкассы, Ильичовец, Во все услышали и сказали, что мы, задача поставлена бороться за выход пример Лев. Согласно регламенту на сегодняшний день только одна команда по спортивному принципу завоюет право участия в премьер Поэтому конкурентоспособность этого места возрастает в разы. Реально на сегодняшний день шесть клубов, которые поставили задачу бороться за выход в премьер как будет складываться ситуация в премьер-лиге, это уже будет известно после прохождения аттестации клубов Премьер-лиги, которая завершится 30 от марта. Там уже будет понятно, потому что ситуация в премьер-лиге намного сложнее, чем в первой лиге, как это ну, не парадоксально будет звучать. Поэтому команде нужна сегодня поддержка всесторонняя и пользуясь случаем мы хотим обратиться от имени руководства футбольного клуба, от имени президента футбольного клуба, прежде всего Максим Станислав, мы приглашаем всех болельщиков, несмотря, будем надеяться, что будет нормальные погодные условия, поддержать команду. Ей как никогда нужна поддержка наших болельщиков. Ей как никогда, потому что ну, первое место ко многому обязывает. Обязывает и клуб, и команду. Но нужно не просто наблюдение со стороны, а получится или не получится у клуба, получится или не получится у президента, получится. Мы других задач не ставим. Но нужна поддержка, нормальная человеческая поддержка на стадионе, болеть, качественно болеть, поддержка властей, понимали о том, что да, потому что мы, я возвращусь там 4 месяца назад, я был немножко, ну, в таком шоковом состоянии, когда мы приехали в Черкассы и играть в последнюю игру из Днепром Черкасса. И я был приглашен там на библожу, и я увидел 50 человек, это бизнес-структуры города, это облдержадминистрация, администрации, это город, который ну, там все. Живет на команду. Да. Весь город, вся область работает на команду, понимая, что это написано днепро Черкасс. Вот еще раз, у нас написана эмблема футбольного клуба «Зирка Кервар», который в этом году отмечает 105 лет. Будет отмечать 105 лет. И это, конечно, большой хочется сделать подарок и городу, и области, и понимая о том, что к 105-й годовщине команда будет, Боротися за те, щоб завоювати право в Прем'єр лігі України. І буквально коротко, тому що вже хвилина до закінчення ефіру. Славі, Олексій, скажіть, Ви пограли в багатьох клубах Прем'єр-ліги і знає, маєте вже досвід, скажімо так, і за кордоном пограли. Наскільки от гарний мікроклімат в команді сьогодні допомагає вирішувати серйозні турнірні завдання? Мікроклімат в команді супер. і Це основний полагаю результату. Якщо ви звернете увагу, всі клуби. Которые добиваются результата У них коллектив одно целое Единое целое Это не только футболисты и тренера Это руководство клуба Когда все смотрят в одном направлении И двигаются туда Это самое главное На данный момент у нас в клубе Микроклимат на высоком уровне Спасибо. Все дружно Друг друга поддерживают Тренера, команда Даже руководство Мы все вместе все Друг за друга И я думаю, что Именно вот эта сплоченность должна сыграть большую роль. Это Господи... большая семья, Саша. Да. Большая семья на сегодняшний день, которая немножко раз, Мы говорим только о структуре, что вместе, но это и семьи футболистов, которые, будем говорить, уже не первый год вот они живут общественными интересами. Нам приятно, когда. Семьи футболистов приходят на игры, переживают, они их встречают, и понимают, и дружат, и общаются между... Это большой процесс, который нужно отдать должное прежде всего и президенту, и тренерскому составу, всему руководству, чтобы... Это, это очень тяжело создать такой микро... Право Влад тут 300%, ему уже в своей футбольной карьере приходилось побывать многих. Можно пригласить сюда ну, ведущих, выдающихся футболистов, но если их не объединить в единое целое, не объединить общество интересов, можно не добиться никаких результатов. А мы на сегодняшний день сделали все совместные. От руководства до технички о том, что все понимают, куда мы работаем, на что мы работаем и во имя чего работаем. же сподеваюсь сегодня их всех болевальников Відданих болівальників зірки на стадіоні, тому що сьогодні, о третій годині, зірка грає з сумами, і ми всі будемо болівати за нашу команду. І, звичайно, віримо в те, що вона зможе здобути першу перемогу у другій частині сезону. Всього найкращого.